И ошибся. Правильно. Серый волк живет в лесу, знает зайца и лису. Найди большой полукруг. Ты ошибся. Правильно. И капусту, и морковку зайчик разгрызает ловко. Найди большой круг. И умница. Никого еж не боится, он в колючку превратится. Покажи синий овал. Неправильно. Правильно. И грибочек, и орех белка любит больше всех. Найди маленький прямоугольник. Подумай еще. Молодец. Рыжий котик полосатый и пушистый, и усатый. Очень любит он сметанку, может съесть большую банку. Найди коричневый треугольник. Неправильно. Правильно. Рано петушок встает, кура песенки поет. Всюду слышно поутру, как кричит кукареку. Найди зеленый прямоугольник. Неправильно. Молодец. У утенка клювик есть, чтобы травку мог он съесть. Найди большой квадрат. Правильно. Гусь подраться любит, жуть. Может взять и ущипнуть. Найди маленький треугольник. Ты ошибся. Неправильно. Молодец. Все коровки по утрам молочко приносят нам. Найди желтый прямоугольник. Подумай еще. Умница. Ест мышонок очень мало. Любит сыр, зерно и сало. Найди большой овал. Неправильно. Молодец. Пятачок есть хвост и ушки. У пузатой толстой хрюшки. Покажи большой полукруг. Неправильно. Умница. У козы четыре ножки и закрученные рожки. Найди белый ромб. Неправильно. Покажи большой синий прямоугольник. Подумай еще. Молодец. Громко квакает лягушка. Любит греть на солнце брюшко. Покажи маленький белый круг. Правильно. Длинный хобот у слона и широкая спина. А на самой на макушке серые большие ушки. Найди маленький желтый квадрат. Подумай еще. Умница. Снег барашку нипочем. Шерстка теплая на нем. Найди маленький розовый квадрат. Подумай еще. Правильно. Шея длинная и ножки. Есть малюсенькие рожки. Пятнышками весь покрыт. Вот жираф чем знаменит. Найди маленький красный ром. Ты ошибся. Молодец. Где снега и гололед, северный олень живет. Найди большой фиолетовый круг. Неправильно. Правильно. Это страус. Хоть и птица, в небе он летать боится. Покажи большой красный ром. Неправильно. Умница. У верблюда два горба. Хохолок есть возле лба. Шерстка плотная на нем. От жары спасает небо. Покажи большой синий квадрат. Ты ошибся. Покажи большие полукруги. Неправильно. Молодец. Не велик осленка рост. Зато грива есть и хвост. И копытца на ногах, чтобы легко ходить в горах. Найди фиолетовые полукруги. Покажи фиолетовые, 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 фиолетовые.
фиолетовые полукруги. Подумай еще. Ты ошибся. Молодец. Серый крошка воробей пошустрее голубей. Прыгнул, быстренько присел, крошку в клюв и улетел. Покажи маленькие прямоугольники. Правильно. Есть у рыбки золотистой плавнички и хвост волнистый, глазки, ротик, а на шкурке очень мелкие чешуйки. Найди синие прямоугольники. Покажи синие прямоугольники. Правильно. Панцирь твердый черепаха носит на спине от страха. Вдруг опасность на пути, спрячется она внутри. Покажи большие квадраты. Подумай еще. Покажи фиолетовый ром. Неправильно. Молодец. Пчелке утро все и день, по полям летать не лень. Из цветочков сок берет, чтобы готовить вкусный мед. Найди коричневый прямоугольник. Неправильно. Умница. Этот маленький толстяк называется хомяк. Ловко прячет ото всех в рот морковку и орех. Найди маленький ром. Неправильно. Правильно. Это серый бегемотик. У него большой животик. Начинается река.